привет! Мы на канале Мисс Поля. И сегодня, как я обещала, я сниму видео «Бешеный кот». Вторая часть, кстати. Сейчас бы только нам найти этого противного кота, которая попросила непонятно зачем. О, котик кушает. Киска у нас кушает. Киска кушает. Сейчас она покушает и будет сильно бешеная, да? Будет сильно бешеная. Блядь, не ори. Темно-бежевая сейчас вот здесь. Не обращайте на лишние звуки. Жуешь, жуешь. Жуйка, мы. Я пошли, бешеный кот. Раз ты уже наелся. Пошли. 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 Ой, сейчас неудобно мне держать камеру. Сделаем селфи. Сейчас я опять запру кота в одной комнате. Ай, будем ждать, пока котик пойдет. А я уйду. Посмотри за себя, котик. Мура, ты когда перестанешь туда лезть? Меня здесь бьют. Ай, она сейчас камеру откусит. Она камеру кусает. Она меня кусает. Буду держать ее в ноге. Уберите руку. Я твою лапу снимать не намерен. Вот наш котик. Наш миленький. Иди повернись. Вот ты какой. И это был канал Мисс Поля. Всем пока-пока. Муря, попрощайся. Пока-пока.